Здоров. Здравствуйте. Могу ли полюбопытствовать откуда вы? С Киева. Из Киева. Прекрасный город. <связывая> как у нас говорят, мать городов русских. А у вас как говорят? <связывая> не знаю. Не знаете? Вы же да. это в Киеве не знаете ничего о Киеве? Да, представляете, так бывает. Действительно удивительно. Угу. А что здесь ищете? Да просто общение с Общение с кем? Без разницы. Вы владеете всеми языками планеты? <свят> Нет, конечно же. Я так думаю, что вы знаете русский, украинский, но может быть еще пару языков. Ну, может быть еще пару языков знаю. Ну, страну какую вы включили? Все страны. Вы владеете английским? Русскоговорящие люди должны жить обязательно в Англии или Америке? Нет, не обязательно, но большинство, но вот. тех, большинство но тех, кто вот. здесь по американским флагам, русским языком не владеют. Я проверял. Вообще-то владеют. Что? Вообще-то владеют, потому что чат-рулетка это э, русская она. Нет, она американская. Русский создатель. Да, но живет он в Америке уже очень давно. Блять, и что? Не, вы можете ничего. жить в Казахстане, но быть гражданом России, гражданином. Нет, он гражданин Соединенных Штатов. По мере гражданства тоже можно. А вы живете в Украине, вы гражданин России? Нет. А зачем вы так говорите тогда? Как? По-русски, что ли? Нет, что можно жить где угодно и оставаться русским. То можно можно ли жить, можно жить сегодня там, в Украине и оставаться можно можно ли оставаться э, жить в Украине да. и оставаться гражданином России? Можно. Таких очень много людей. Которые граждане России живут в Украине. Да, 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 да. Серьезно, и они поддерживают э, сегодняшние проблемы между нашими странами. Они не поддерживают, они их решают. Каким образом? Воюют за Украину. И являются гражданами России. Да. Это примерно два полка в общей сложности. Три. три. Ну, пускай будет три. Ну так это же есть такие люди. Ну, вы же не вы говорите, что их очень много. Разве это очень много? Три полка? Я говорю то, что американцев, если страна Америка, там очень много русскоговорящих людей. А вы Потому себя к что... а каким людям относитесь? К русскоговорящим? А Причем тут я... Ну, мне Например, интересно. Вы, тему, вы себя относите к русскоговорящему? С темой на тему или как? Ну да, я получил ответы на, э, на вопросы, которые я задал. Вы ответили мне. И меня, Хорошо. Удовлетворили, меня удовлетворили эти ответы. Хорошо. А теперь следующий вопрос. Вы себя считаете человеком русскоговорящим? Ну да. Тоже достаточный ответ для меня. Это что-то меняет? Я просто услышал то, что хотел услышать. У вас а может быть. Под... У вас может быть какие-то вопросы в есть. Украины это как-то ставит под угрозу или под вопрос какой-то. Ну, с моей точки зрения, да. Почему? Это моя точка зрения. Я не буду вам объяснять. Это да, ваша точка зрения. Может быть, у вас вопросы какие-то мне есть? А нет вопросов никаких. Вы в школе учились на каком языке? На украинский. А в семье у вас говорят на каком языке? На украинский. Почему вы называете себя русскоговорящим? Потому что большую часть э -э, жизни я проводил в русскоговорящей компании. Это футбольная сторона, там, где говорят по-русски все. Тренер, Футболь, в футбольных странах говорят, как правило, по-английски. Ну ладно, пускай будут по-русски. Да, и футбол, футбол, стоп, стоп, фут, стоп. Уж простите меня, футбол и Россия, даже стоп. для меня, россиянина, вещи несовместимые. А причем тут футбол и Россия. А почему вы называете футбольную среду русскоговорящей? В Украине это русскоговорящая. Во всем я мире, вы просто... сказали, во То... всем мире футбольная среда русскоговорящая. Я вас цитирую. Я не говорил во всем мире для меня. Для uh -huh. меня. Я не весь мир. Понимаете? Uh -huh. Тут вы просто не цепляетесь за слова. Для uh -huh. меня русская. Говорящая страна в Украине футбола это русский язык. Э, интересно, очень интересно. Э, у вас есть клуб Карпаты львов? Он, uh -huh. э, его фан-среда русскоговорящая? Нет. Э, э, Стоп-стоп-стоп-стоп. Вы... У вас есть клуб Валынь, его среда да. русскоговорящая? Нет. Э, у вас есть клуб Минай. Из какого-то небольшого вашего городка. Ужгород. Вы, кстати, откуда? Белгород. Ужгород. Вы знаете, примерно такой же Город. Ужгород с другой стороны, совсем. Минай, Ужгород. Минай Ужгород, да. Ну, да. Ну, Белгород... знаю, город Ужгород. По населению, по площади, примерно такой же, как и ваш Белгород. Ну, Белгород немножко больше, но в принципе, да. Ну, не будем писюнами мериться. Ну, вот, так. Почему вы говорите с маленького города? Вот, а смотрите, давайте брать другую точку. Заря Луганск. Заря Луганск. На каком языке, На каком языке там общаются люди? Э, кстати, очень интересно. Ну вот, вы посмотрите. На каком? Актер, Динамо Киев. Динамо Киев, Киев, столица Украины. На каком языке? На каком языке там общаются Вот я спрашиваю, почему вы говорите ну, там, вы же из Киева? настолько уже продвинутые технологии то что мы можем слушать о чем они общаются в кругу и вы uh -huh. можете узнать, на каком языке там люди дают почему вы про киев говорите там вы же сказали что вы из киева там я имею в виду, на футбольном поле а футболисты вы как-то слишком специфически принимаете подождите вы, вы сейчас футболисты? о футболистах или о среди болельщиков говорите вообще вообще то есть есть футболисты их могут снимать, знаете, вот в угу, круги, угу. круги, где они стоят. О чем им подсказывает тренер, на каком языке он им угу. подсказывает, понимаете? Ну, ну я побольше... смотрел, я смотрел, вот Евро недавно было, э, у нас на каналах его не транслировали, но э, в силу того, что я, ну, хоть как-то могу поискать, если хочу, я смотрел чемпионат Европы. Все интервью, которые давал тренер сборной Украины Сергей Ребров, он давал на украинском языке. Хорошо. Он, за, э, он раз... из Горловки, в Донецкой области. Я, Я вам напомню. Знаю. Но думаете, ему не легче было общаться на русском? Но он почему-то считает, что его среда не русскоязычная. Почему-то он говорит на украинском, общаясь с представителями прессы. Как вы думаете, почему? Может, ему легче. Но почему-то он общается на украинском. Ну, значит, такая его позиция. Тогда почему вы называете всю эту среду русскоговорящей? Потому что я знаю, на каком языке они общаются. Вы только что сказали, да. что вы дома в семье общаетесь на украинском. Вы со своими друзьями? А не... вся семья в Европе. Ну вы сказали, что вы общаетесь со своей семьей на украинском. но это же вас, ваши слова. Когда я был в семье, я общался на украинском языке. Потому что у меня мама с Ривненщины, бабушка с Ривненщины. С ними я общался на украинском языке. А мозгу. если бы ваша мама была с Полтавы, вы бы по-русски разговаривали? Блять, как бы меня научили, точно так же я бы разговаривал. Там мне прививали украинскую мову. Понимаете? Угу. Переехал, э, как мама выехала с Ривенской области в Киев. Там, там в основном были русскоговорящие люди. А как вы назовете этих людей? Русскоговорящими или русифицированными? Какой вы считаете термин более подходящий? Русскоговорящий. Вы считаете, что более подходящий термин русскоговорящий? Понимаю. <говорящий> а, а, какой ваш, а какой ваш любимый клуб? Мой? В Европе? В Белгороде, я же вам сказал. Нет, в Европе любимый клуб. Ну, вообще, ваш любимый клуб. Совсем. Вы, болельщик, вы просто, вы просто как-то более м, точечно задавайте вопрос. Не-не-не, не, я... ваш любимый клуб. Какой клуб? Как, болельщикам Как В Украине. Вот так, знаете, более детально. Вы можете так... ответить на тот или на другой вопрос. Ну, я хочу понимать, о чего я должен Хорошо, в Украине. В Украине «Динамо»? Киевская. Ну да, другого ну, да. ваш нет. А в Европе? Интер. Миланский. Все верно. Понимаю. Может быть, ко мне есть какие-то вопросы? Кто у вас какой любимый клуб в Европе? Э -э его уже не существует. Это харьковский мотолист В Европе? Так. Странно, почему? Может, потому что я мешкаю в городе Белгород и уважаю металлист, хоть вы и называете его русскоязычным украинским клубом. Так, я тоже считаю его украинским клубом. Но там говорят по-русски. Вот Вы можете взять просто одного человека будка. будка. Угу. Он живет в Украине, постоянно живет в Украине. Играл за национальную сборную. На каком языке он говорит? Вы точно, можете, точно так же можете взять там других людей. Они говорят исключительно на русском. Просто в, в, в этой, блядь, когда они дают интервью, видно, что они мучаются на украинском языке. Вот я, Машка, вместе бил, Белгород все свое життя. Скажите, будь ласка, когда я с вами сейчас спілкуюсь украинским, складается выражение, что я мучаюсь, как вы говорите? Нет, нет, нет. Почему они... вы считаете, Но... что Машка Харькова владеет украинским лучше, чем я? Не считаю, ну, а на що а кто-то нет. Вы точно можете так Я взяти? з дитинства, я Добре. з дитинства спілкувався російською мовою. Я в дитинстві навчався в школі російською мовою. Я е, в інституті в першому і в другому чув тільки російську мову. Це мені що, заважає спілкуватися українською? Чи вона мені дуже погана? У вас не. Чому вы уважаете, что Будко, або будь-який інший футболіст, або будь-який інший вболівальник українського футбольного клубу мучается? Чому вы так уважаете? Хорошо, вот, окей, смотрите, заходите в YouTube, пишите Аболонь Бравар, интервью главного тренера. Человек... Ну Сергей Реброва, в него достаточно непогано украинское. Аболонь. аболонь, Бравар, не Динамо, -Киев. аболонь Бравар, Валерий Иващенко. Угу. Э -э Смотрите, як чоловік мучається. Ну, так може краще проділити час е, цьому е, пану. Як ви сказали, Варі, Да, да. Я, на жаль, не знаю, хто це. Е, може краще проділити час йому в рідній мові? Чи для нього це не рідна мова? Слухайте, я можу з вами спілкуватися з українцем. Я не маю жодних сумнівів цього, цього роду. Це легко, та непримусливо, але. Не Якщо розбиратися, то мені зручніше російською. І ви вважаєте, що це добре. Ви в Україні вважаєте, що це добре? Те, що я спілкуюсь на іншій Р мові? Російській так. Саме російській, не на іншій. Якщо ви спілкувалися англійською, то я можу вас не зрозумів би. Але коли ви спілкуєтесь українською, то я вас розумію добре. Але мене дивує, коли люди захищають в Україні. Мову країна-агресора оце мене дивує, чесно. Тим самим вони спілкуються на російській мові. Я сказав, захищають. Ну, тим самим ті захисники спілкуються на російській мові. Ну, ви зараз так російською. Ні, зар зараз, на даний момент. Ну, мові. саме зараз українською. А ну, дві так. хвилини тому ви спілкувалися зі мною російською, захищала російську. Чи, потр... захищ... Чи потребує в Україні російська мова захисту? Я кажу, что у нас есть такие люди, которые спілкуются. Э, так, звісно, є, я ж про це ничего не кажу. Звісно, есть. Я просто спитав: я ж недавно спитав, что вы уважаете их русифицированными, чи русскоязычными? Э, вы сказали, русскоязычными. Да. С моей точки зрения, эти люди русифицированы. Причем русифицированные целенаправленно и в течение нескольких сотен лет. Этих людей э, специально делали людьми, говорящими на русском языке. Ну почему? Хорошо, смотрите, давайте. Э, я, моя семья с Ривного, Ривненская область. Вы да, уже казалось, это... я помнятся процесс. Вы что думаете, Там, что я, идиот? я родился в Киеве? Добрый. Там вся, весь люд, который меня окружал, общался на русском языке. Угу. Вот э, я переехал, для... я переехал туда, все. Я вырос в русскоговорящей среде. Еще При... раз, еще раз спрашиваю, вы понимаете разницу между русифицированным и русскоязычным? Ну, русскоязычный — это который человек общается на русском языке, который человек раз... общается на русском языке, потому что это его родная среда, его корни, его э, ментальная, э, культурная, историческая среда. Вот это вот русскоязычный. А что такое русифицированный, с моей точки зрения, это человек, которого в течение сотен лет приучили общаться на русском языке. Так вот я еще раз вас спрашиваю, вы русифицированный или вы русскоязычный? Ну, меня среда заставила общаться на русском языке. Значит, вы все-таки русифицированы. Ну, слава богу, мы к этому и пришли. Ну, не... блядь, ну как вам сказать? Блядь, вообще... Вот когда я родился, когда не было еще никаких заворушек, весь Киев общался на русском языке, весь Киев. Потому что Там... Россия э, до этого Советский Союз, до этого Российская империя приучала жителей Украины всех, особенно в городах, особенно в городах, что э, язык городов, язык культурного населения, образованного, это русский язык. А язык села и дурачков. Это украинский язык. Хорошо, это это же Россия это, к этому вас приучала. Вот поэтому то, я говорю русифицированность. Почему тогда Львов, Волынь, Тернополь, Хмельницкий, ну это же тоже не маленькие города? Не маленькие. Ну почему они не, не общались на русском языке? Потому что значительно меньшее количество времени они прожили под влиянием Российской империи, а потом Советского Союза. Давайте вспомним, стоп, что... Стоп, они же были, стоп, они же были в Советском Союзе. Да, но значительно это, меньший промежуток времени. Объясняю, были. значительно меньший промежуток времени, чем, допустим, Киев или Харьков. Значительно более меньший промежуток времени. А до этого они входили в состав не Российской империи, а австро-венгерской, где все-таки были украинские школы, в отличие от Российской империи. Поэтому не украинский не язык сохранился там э, на более глубоком ментальном уровне. Но как вас зовут, кстати? Влад. Влад. Здорово. Через 30 Но минут разговора я... вы меня спросили это. Ну, извините меня. Меня, да, просто, меня просто немножко э, сбентежило ваша вот эта вот э, российская язычность, как вы говорите. Да, слушайте, ну, я могу общаться на разном, ну, а я... То, что вот вы я... можете, я понимаю, я слышу, я, я о другом говорю. Вы знаете, что современный украинский, современный украинский язык стал формироваться и родился не во Львове и не в Тернополе, даже не в Полтаве не в Киеве, а вот именно в Харькове. Вот тот литературный современный украинский язык, который сейчас бытует в среде э, публичной, в писательской среде родился именно в городе Харьков. Усилиями первых, первых украинских националистов, которые, кстати, тоже появились не во Львове и не в Тернополе, а именно в Харькове в 19 веке. Вы об этом тоже ничего не знаете. Так вот, Влад, вы, точно так же, как и я, русифицированный украинец, которого Российская империя ну, я, к сожалению, живу в этой гребаной Российской империи, а вы живете в Украине. И мне странно, что мне приходится вам читать по этому поводу лекции. Очень странно. Вы такой же русифицированный, как и я. Да, и вы, и я владеем украинским языком. Мне это сложнее, потому что я в России. Вам это проще, потому что вы в Украине. И меня удивляет ваша безразличность к этому вопросу. Потому что язык – это оружие, которое защищает ваши жизни. Как сказала ваша поэтесса, я считаю великая современная поэтесса Лина Костенко, э, я не процитирую точно, но смысл примерно следующий. Э, народы э, не умирают от инфаркта. Спочатку в них выбирают мову. это мои слова. Пока, Влад. Бергіте себе. У вас є можливо питання? Ставте їх. 에... Знаєте, там говорить з да. это очень здорово. Я українець такий самий, як і ти. Это очень здорово. Точно так же таких українців в Європі полно. которые кричать москаляку на геляку. Или там. Я нічого на... не кричу. Ти чуєш за, мо... за моїм вікном, я мабуть, чуєш я... сирену, яка виє. Точно, так же, знаєте, і там вони горять. Україні... Ти, мабуть, чуєш за моїм вікном сирену повітряної тривоги. Може, не чуєш. Але вона але вона виє. Не слышу. Зараз. так. Так, слышу. Тому не треба мені пиняти про тих, що живуть в Європі або в Сполучених Штатах. Я живу на лінії фронту. Але, на жаль, з іншого боку того фронту. Давай, влад. Да, так і буде. Нема ніякої різниці, виявляєте? Нема ніякої різниці.